На. Добрый день. Здравствуйте. Полк ДПС да и старший сержант милиции Шестак Кто кто? Полк ДПС да и. Не, старь, ну я понял, я понял что, что полк Шестак. И... Да. Вот у вас и фамилия, они нифига себе. Да. Что вы хотели творить Шестак? Порушили это правило. Вы правило. пришли нас повеселить или чтобы я вас отпионерил? Еще что, что? Я говорю, пришли нас повеселить или чтобы я вас отпионерил? Отпионерили? Да. Вот какие у вас слова от пионеров. Ну, я сам в шоке. А чего вы ко мне с жопой повернулись, объясните? Чем? Жопой. Не понял вас. Вы что жопой ко мне поворачиваетесь? Когда? Ну вот сейчас. Сейчас? Да. Может вы с задницей повернулись. Может быть? Да. Я а говорю, вам... почему вы ко мне жопой повернулись? Я к вам стою лицом. Это у вас лицо такое? Нихуя. Вам в цирке надо работать. А я думал, у вас такое. Да, ну вы можете думать, что хотите. Только, только не во время службы. скоростной режим. Я? Да. Не может такого быть. Да. И что теперь? Ваше, пожалуйста, водительское на транспортное средство предоставьте. А что мое? На вас дали административный материал. После чего продолжить дальше движение. Серьезно? А можно ваши посмотреть? Я просто не верю, что сотрудник милиции может носить такую фамилию. Пацаны, вы верите а в это? Пожалуйста. Шестак, Сергей Николаевич. Да. А че вы улыбаетесь на фотографии? Здесь такой груз А что, мне плакать? Нет, ну здесь вы почти плачете. Да? Фото... Я говорю, здесь вы практически плачете. Я плачу? Да, а на но фотографии нет, вы улыбаетесь. Не да? Да. Я, не зачем я имею право ошибаться. Ну так это ваше право. Ну так мое, конечно. Вам никто не запрещает. Не хватало, чтобы мне еще что-то запретить. Да. Так достайте, я вас спрашиваю, помогите. вы меня пришли повеселить? Нет, я пришел вас ознакомить, то, что вы нарушили правила дорожного движения, превысили скоростной режим на набережном шоссе. Что, Шо, серьезно? А, а какой я скорость ехал? 86 километров, вы двелись по набережному шоссе. Я? Yes. Желаете, можете посмотреть на данном приборе ваш скоростной режим. Так принесите, данного будем данного смотреть. Данного. Данный прибор подключен к сетевому питанию. Что, серьезно? Серьезно, но это очень плохо. Он да, должен вас работать тоже от под... внутреннего вас аккумулятора. Он даже подключен к сетевому питанию. Я могу отключить. А? Я могу отключить. Ну отключите потухнет. Не потухнет, смотрите. Ну Ну несите, будем смотреть. Желаете, можете подойти посмотреть. Я желаю здесь посмотреть. Ну сюда я же вам объясняю. Ну я все, тогда вы прийти. свободны, я вас не задерживаю. Ну так предоставьте водительское на А да нет у меня водительского. Я обязан его проверить. Нет у меня водительского. Вы управляете без водителя. Я не управляю, я сижу прикалываюсь с вас вообще-то. Прикалываетесь? Да. Где вы видите, что я управляю? У нас четыре человека в автомобиле сидят. И все сидят управляют. Нет, никто вы, не управляет, вы... абсолютно. Никто не управляет. Ну сейчас мы посмотрим, кто будет на данный момент управлять транспортным Ну посмотрите. Можно начинать управлять. Ну попробуйте. С и попробуйте. Ну попробуйте. Это что, Вермишель, что ее пробовать? Что? Это Вермишель, что ли? Ну попробуйте ее. Кого попробовать? Может для вас Вермишель будет? Молодый человек, я вас слушаю. Вы сознание давно теряли? А вы давно теряли? Никогда не терял. Тоже никогда не терял. Вы терять не собираюсь. Не собираетесь? Не Это не может случиться совершенно случайно. Да. Несете доказательства, то, то и брехни, что вы мне тут рассказываете. Желаю, вы можете подойти, я что желаю что... здесь посмотреть. Нет, Если вы не несете, правильный. я уезжаю. Вы а вы за мной гоняетесь и потом показываете. Да, было бы за кем еще гонять. Ну все, тогда до свидания, ты свободен. До свидос. Погнали. Не до свидос, а до свидания. Ну вы только что сказали, до свидос. Ну до свидос тогда. Да. Тебе да. так больше нравится? Здрасте. А вы подскажете, до да, голубой козел. Да, Ой, туда не лучше не ехать. Туда лучше не ехать. Не ехать, лучше не да ехать. ехать. Да я Но шучу. Я приехал, я видел. По прямой. Все, Ой. давай, Сергей Михайлович. Счастливо. Служи, как, как дед служил. Повернитесь, пожалуйста. Ко, ко мне задом. Да, Чтобы можно было ехать правильно, да? да. Я разберусь. До свидания. Вот ага. ну, еще повернуться боком. Станцуй, Станцуй а? слышишь, Зон? А лучше, застр... лучше застрелись. <laughs> на одного долбоеба меньше будет, да? Не да. нужно себя комментировать, уважаемый водитель Я, себя не я комментирую. понимаю, что вы про себя много уже сказали да? Как вы поворачиваетесь, чем вы разговариваете Товарищ сержант, я идите, комменяю, несите я не идите несите службу Я тоже вашего слышал Идите, несите службу И, так и понятно, Саня, погнали Да